Давай расскажи, что случилось с самого начала до конца. В вчера в 11 часу ночи я шел по улице Базарной, 12, где жил раньше в подвале. Стояли двое, мне сказали, Станислав, подойди сюда. Я подошел, мне начали говорить, слышишь, забудь дорогу на телестудию, потому что будет беда. Я вру, какую телестудию, я никого не боюсь. Они начали меня бить. Два раза ударили в грудь ногою и начали переносицу. Я думал, перебили переносицу. Я минут 10 лежал на полу, истекал кровью. Купил воды, салфетки купил. Пришел на подвал, на новый подвал, где товарищ меня ждал. Он глянул, я ему рассказал, что произошло. И попутно они передали. Передай своему приятелю, своему второму, с которым ты давал интервью около столовой. Передай, что с ним будет такая же история. Мы вам подбиваем все ну мозги, все. Я еле-еле остановил кровь и дошел до подвала. Саша глянул за голову, взялся. Говорит, где произошло? Я говорю, на базарные 12, Они думали, что я там живу в старом подвале, а я же там уже не живу. И вот это они ждали вдвоем. То есть они не скажешь, что прекратил давать интервью вообще любые да, показания? Да, да. я ничего прекратил? Вот этого давать интервью, давать показания какие-либо по поводу дальневосточных по карьеров. Да, да? дальнейских карьеров. Свалки.